Желудочка, из левого желудочка вот туда идет, из левого желудочка туда идет клапан аорты, вот практически вот здесь, вот, да, двухстворчатый здесь, трехстворчатый здесь, все получается, вот здесь, пардон, все очень рядом получается, и вы слышите практически в одной точке невозможно. Проекции почитаете, там между двумя ребрами, в общем, все проекции практически сосредоточены вот здесь вот. Но это каша, которую вы слышите что-то, но что к чему относится, неизвестно. Поэтому лучше всего митральный клапан прослушивается на верхушке, да? Аортальный на аорте, легочный на легочном стволе и трехстворчатый вот здесь вот у основания у мечевидного отростка. Почему так? Потому что есть существует опять же правила физики. По току крови, вам не жарко? Нормально? Ну, не будем морозить. Вот. По току крови, по плотной мышце, по всему вы, получается, проводится звук. Допустим, если митральный клапан где-то здесь, по толстой мышечной массе, которая заполнена кровью, левый желудочек, лучше всего слышна верхушечка. Ясно? Он распространяется звук во все стороны, но везде все перекрывается, кроме вот этой части. То же самое аорта. Там, где образуется, во-первых, тон, там он и лучше всего слышен, а образуется он вот здесь клапан, получается аортальный, это второе межреберье, второе ребро. Но, учитывая, что по току крови лучше его слышно во втором межреберье аорта, поэтому вы слушаете здесь. Все нюансы, особенности и правила аускультации почитайте в шкляре. Шкляр, книжка «Шкляр». Это не читайте. Потому что там очень хорошо описаны механизмы образования первого, второго, третьего, четвертого тона. Когда вы поймете, как оно работает, у вас не будет вопросов, что, куда, как проходит и какие звуки. Итак, аускультация. Если есть верхушечный толчок, если есть, мы ставим наверху, есть, да? Есть верхушечный толчок, и хорошо сердечный слышен, все вместе. Хотя верхушечный не очень, сердечный хорошо. У него вот здесь вот хорошо слышно, такое вот, как переливание такое. Значит, если, допустим, нет верхушечного толчка, куда мы ставим фоноскоп? Где у нас верхушка? Ну, условно. Пятое межреберье, среднеключичная линия, да? Понятно, что немножечко может граница на сантиметр, но вы фоноскопом закрываете практически всю эту область. Это классические точки аускультации. Раз. Вторая аорта. А где аорта? Второе межреберье справа от грудины. Третья точка, легочный ствол, второе межреберье слева от грудины, прямо вот где заканчивается. И четвертая точка, видите, неудобно фонендоскоп ставить, ямка у него получается чуть-чуть сюда. Ясно? Пятая точка, это третья, четвертая межреберье. Почему третья, четвертая? Вот киноярба, потому что по-разному расположено сердце, и можете или третье, или четвертое межреберье выслушивать, в зависимости от того, как расположено сердце. Это дополнительная точка, дополнительная для аортального клапана. Остальные, вот как крестиком вы крестите, видите, человека, да? Вот так. Почему так? Потому что чаще раньше поражался митральный клапан, всевозможными пороками и так далее. Но он самый уязвимый в плане тока крови, и микробы оседают, если ревматические заболевания поражаются, чаще он. Потом идет аортальный второй клапан, легочный ствол и трикуспидальный клапан. Это по мере поражения, поэтому мы так слушаем. Пока вы должны так привыкнуть. Раз, два, три, четыре и пятое дополнительное. Потом, если вы будете какие-то нюансы, особенности, можно слушать, допустим, какая-то патология. Слушайте не только эту точку, но и близлежащие. Проведение, вам нужно проведение, функциональные шумы есть. Проведение и так далее, вы тоже все это почитаете. Насчет тонов рассказывайте? Да. Ага, потому что вы будете читать. А потому что ранее будете читать.